Так, запись пошло. Угу. Так. Всем привет, народ! У меня Бонни из игры Five Nights at Freddy's. Сегодня я буду играть в Sonic Карманные Приключения. Ну чё, может начнём? При начале подпишись на Instagram, ссылка в описании. Ну, давайте, чё, начнём, поиграем. Давайте поговорим немного. Ну чё, погнали. Короче, что я хотел вам сказать. Помните, я пришел к Никите в гости и решил поиграть в игру Sonic Карманные Приключения. Оно даже на Android есть. Я на Game Joe нашел. Ссылка есть на нем в описании. Так, ну мы играем за синего ежа. Это его называют Sonic. Sonic, это синий ежик. Ну такой, он видеоигры компании Sega, если я не ошибаюсь. Там он делает Spin Dash. Это вот Spin Dash или вертушка? Напишите мне в комментарии, я не понимаю. Блин, я в первый раз эту игру играю. Ну, наверное, демоверсия будет. Ну, сейчас я не скачаю демоверсию. Это, блин, обидно очень, если демоверсия. Ну, так, мы прошли первую зону. Кстати, прикольно, мне игра нравится. Ну, во-первых, эта игра офигительно. Блин, я прыгнул, кольца потерял. Вот как так, ладно. Давайте играем. Угу. Давайте, Соник, давай. Ага. Давай. Да блин, я нажал, давай. Так как? Вот дерьмо, я вот прыгнул. Анимаска, давайте еще раз. Попытка номер два. Твою мышь. Святое дерьмо, я не понимаю. А как его надо было сделать? Ладно, попытка номер два. Скорее не спиндэш. Прыгаем. Быстрее. Так, ну, быстрее идем. Так, ну на этот раз, блин, не получается. Позастрял, все как мир. Я сделал себе мячик Соник. Мячик Соник. Прикольно. Так, ну... Что тут можно сказать? Игра нормальная. Так, надо бежать. Блин. Избился я, короче, своих слов. Блин, что я должен говорить с этими словами? Всякое другое, но не об этом. Вот так, ну, сейчас я дохожу. Давай-ка вот. Да, блин. Что за фигня? Я не могу прыгнуть. Все, наконец. Ну все. Прошли. Ура! Блин, на самом деле реально прошли эту игру. Ну это тут демоверсия. Блин, да как так? Почему она демоверсия? Объясните. Это все? Конец? Блин, ну так хотел еще продолжение поиграть. Так, у нас какие-то есть настройки, мы можем зайти. Кстати, с вами я был Бонни, подписывайтесь.